потому что ты правильно говорил есть вот красный а есть он рыжий ну да Но это вы говорите наша старая это порода, это да? брежневская можеевская лобойковская тут ну, нам... короче местная намешано уже все да круг перебита краснофостые сплошные яблочнофостые вот. Сюда Просто крас, красненькая, лохматая, сплошное. Это моя старая, я по ней продал. Хорошая. Или, или четыре пары мне меня забрали. Это вот тоже Сашин. Сашина. Ага, Не, ага. вот сидит Сашина, на, на двери. Сашина. Ага. Сейчас, Саша, заходи. А это, а это, то, что а я говорю. Вот у меня пара белых, пара белых. а Это по красноквелу. А дают от краснокрылых. Это ага. белые дают. Ну вот видно, вот где-то 9 на 9, бока одинаковые. Ага. Ну выживет, значит. Вот это мне нравится. Вот это вот это уровень. Вот. Нет, так вот я эти, сейчас, вот я сейчас пойду, да. поймаю тебе любого голуба, а сейчас зайду любого. Вот это вот это, вот это, вот это мне по душе. Вот это, вот это, Хай мне эти голубятики пока, вот это, что не, не, я не махаю в руки, я их не беру. Mm. Они видят только тычку, понимаешь? Uh -huh. Только тычку видят. И возьми любую. Mm -hmm. Вот тут я могу камни вот, покажут, ношноту такого фаста, Пускай покажут крыло, вот костик такой да, покажет. Такое, отпускай покажет, вот пускай покажет. Тугость крыла, отпускай мне покажет. И то она на крыло упала, потому что что-то с наверное, больше. Ну, я любого тут могу поймать. И любой нет, же... тут, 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 тут красота. Тут, тут вопросов нет. Это черная. Да. Это черное тоже. Ага. вот эти поясатые что-то такое? Это вот. я в Андрюше взял пару поясатых, mm -hmm. Андрей их тоже два года у кого-то взял. Вот, вот это, вот Андрей держит птицу, у него волье, те что в они тоже, ну, можно сказать, декоративные. А тут силы, mm -hmm. они могут подняться, это уже интересно. Mm -hmm. вот. Ну вот эта птичка мне очень нравится. Вот такая птичка, О, действительно, как, как я раньше видел ее по детству что-то похоже старый я это сейчас черный еще у меня вот это вот такие черные вот это лед в том году покрывали покрывали вот это вот это вот это донецка мне осталось мне там парень переселился к нам дал сук 40 ну я их Саше дал копцов там красная порода. они в руке это бомба. понимаешь ну мне что-то нет не, не зашло, да? да? Да, А вот рыжие, они все летят, что красные сплошные, что такие, все летят, буквально все. Да, красота. вот такой вот, вот силохвостый, вот такой. Да, да, вот да. Это, это яблочно вот. хвост вот. Да, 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 Это да, пушка. Да. Это да. Да, это кто хочет это э, птицу, которая летит. Это же моя, мои выводные, это же перебивка идет. Вот. Ага. А это вот. Я любого своего возьму, и хай мне покажут такие фасты. пускай. Крыло, ага. фасты. Ну вот. Вот. Я не дергаю ничего. Такая хорошая. Легкая, хорош. да. Хорошая. Вот, это черный, вот это. Черное, вот это. Вот. Он не такой пышный. Он не такой ага. пышный, как это, но летят. И в голове есть сажа. Самое главное, чтобы, чтобы против ветра могли сложить. Ветер так... держат вообще. Да. Mm -hmm. Ветер держит. Mm -hmm. Просил а, ну, а, он до голову до вашего улетала. Да, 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 он сказал. А, вот, это, вот это тоже же перебитые. Вот именно. 50. Так, будут писать, спрашивать номер Скажите номер Говорите, конечно 067 560 2034. Зовут Анатолий Для ветеранов, для молодежи Анатолий Степанович вот. Я... Стаж голубоводства 60 лет 60 лет вот. У нас остались еще Аксакалы, вот, Валерин Папа, потом есть Саша партизан, Сережа Карташа, должна по линии краснокрылых, mm -hmm. есть на что посмотреть, и он ее держит, усовершенствует. Ну молодец, что могу сказать. Есть В Романкова, Володя лютый, то тоже в его основном Чипота лохматые, но он, ему да должна, спасибо ему, что он сохранил и красногрябых, вот этих наших краснокрылых больше я скажу. Есть птица, ну много, много есть э -э, голубятников, но очень жалко, что нету молодежи. Вот сейчас бы молодежь пришла, и, им бы не пришлось собирать полтинник, как нам отказываться от пяти порций мороженого, чтобы взять голубя. Я бы сейчас бы наделил бы, что этих бы десятка, полтора дал, как держали бы, что бы дал да, совершенно верно. Нет, редко встречаются даже вот на выставках, на ярмарках, что пацанята ходят. Нету, почти нет. Вот мы Очень наше поколение, не дай бог, это не знает. Я малого своего приучаю. Да меня детей, родителей, меня девчонки пьют, там голубят. Ну не будет, не будет. Я в голубей спал. Ты что, вот это когда на яйца, голубята, то, то что, а залезешь в будку, особенно весной, вот это их не танцы, вот это гудение да, они в еще яркие такие весной. Такие. А как мы ждали первого снега? Вот. Я в школу не ходил, и батя уже знал, что я не пойду в школу. Вы думал, что два труда, две физкультуры, вот эту будку заметешь, крышу, площадку для корма заметешь, не гнал никто, только открыли двери И вся будка вверху Час, два, три, будка пустая Северный ветер, все на Днепро Чужак сел первый Я в будку залажу Он, бедный, испугался Бегает, бегает, а я в будке сижу ву, ву, ву. Слышу запах тросик Раз, закрыл Пока мы сели, 15-16 чужих За воротничком шпилька На шпильку, на булавку и же Сейчас этого нет О чем ты говоришь? Давай. Спасибо вам за показ. Да, так что. Шо... Хорошая. Да. Хорошая птичка. Вот это не знаю. Вот, вот, вот эта голубятня. Все хорошие. Но вот мне, мне она прям так к сердцу. Я сам, потому что это что-то такое, что я видел раньше в детстве. Валера, я сам хочу, чтобы вот такие все фосты крылу было во всей моей птице, внизу, вверху. Если будет такой крыловой фост, Главное, я чемпион. Главное, чтобы здоровье, будете работать над ней. Я Еще чемпион все буду. Все а выгонять про этих ветрах я выгоню. Я когда 20 лет назад тут заводил голубей... Кому не пройду, говорю, дай ту пару за деньги. А да, мне. ну потом, короче, у меня Женя Роговской, царство небесное покойная, и Николаевский, тоже в основном чубата лохматый. Да. Говорю, Толик, ну могу бесплатно дать. Она залинена такая, там две молочные было, потом еще что-то не было. И приезжает, он дал мне летом, и приезжает вот так зимой, как сейчас. Я как согнал, 20 штук, вот так стоят. Говорят, а что тут у тебя за молочная? Я говорю, ж те, что ты дал? Да ты что, я говорю, да. И тут же куба подходит, эту молочную, и щелки, и все. Тут хорошее место. Мне пацаны говорят, давай тут сделаем полигон. Будем выгонять. Базар сделаем здесь. Ну, места, места маловато, конечно. ну можно. Тут птицу можно выгонять. Но надо заниматься. Надо сидеть, надо гонять. Надо. Вот. Потому что голуби, как спортсмены. Не, по, не полетал месяц, уже все. Хай все там и... никак да, да, не, да, не да, рассказывают, да, что так да, херня, если голубь летит, он не через угол, вот, вот, и через год полетит. Нихрена, это не Полетит он, да. Поднимется. А заниматься, он, да, на 100 метров. Ну, чтобы он летал, надо гонять. Согласен. Спасибо вам за рассказы, за интервью, за показ голубей. Слава Богу, что есть такие люди, что болеют этим всем делом, масштабно занимаются. Так что дай Бог, чтобы у вас все было хорошо, чтобы птица летала и чтоб... Ну, я, я всем голубятникам желаю. Дай Бог, чтобы у вас голуби не болели. Большая просьба голубятникам. Не, прови... не превращайтесь в коммерсантов. Не превращайтесь. А превращайтесь в голубятника, да, селекционируйте, выводите что-то новое, свое. Ну и птица должна быть на воле. На воле, потому что, ну, то уже то куры, знаешь, куры, декоративные Хороший. куры. Хороший. А когда посмотришь вверху, стоят там 90 штук, у меня, ну, у меня все дымка, у меня короче, я выезжаю на ярмарку и начинаю разговаривать с ребятами. А те говорят, а ты откуда? Днепр... А где ты? Та, говорю, возле дымка. А то твои бакинские летают. Я там, говорит, ремонт делал на ККЦ. да, да ты, я говорю, да, мои. Меня в три эшелона летали, там по 40 штук, 40, 30, три эшелона. Вот. Так что, ну, как говорится, могу пофастаться, птица летит. Да, не летит она 6 часов. Я... Да, два, бывает в хорошую, если нету дыма До трех часов, вот так, в среднем до трех часов Вот часа до трех они летят А остальное там не буду рассказывать Я понимаю Я думаю, что на Кавказе где-то В Крыму Вот там климат да, другой. Э, вот, там вот э, где есть полигоны э, В саках, там морской ветер Там совсем другой ветер Да, там чистый ветер А у нас он, Валентин, царство небесное пилипа спокойный, санал Николаевский Смотрим, любуемся, смотрю голову выпадает Прямо между ног упал, поднимаем Нос забитый цементом. Он живет возле а -а -а. цемента, ветер был сюда, рот, нос цементом. Ну как птица может лететь? Ну, да. Возьми себя, пробежись 100 метров по той территории. Есть задышка, значит не нормально. Ну, так да. само, ну куда? А -а -а. Если воздух чистый, свежий, он будет летать и да, 6 тут... часов ведет. А вот тут... трубы, как он полетит? Да, тут ДМК дает да. жизни, конечно. Ну ничего, все да. будет хорошо.